Наша старшая сестра даже с самого утра, даже ночью не спится. Под подушку прячет спицы, ночью сядет на кровать, в темноте начнет вязать. Нитки старые мотает, новых мама не дает. Шерсть по комнате летает и к соседям пристает. В нашем доме все соседки вяжут шарфы и жакетки. Даже девушка-майор выходит с нитками во двор. Наша старшая сестра вяжет с самого утра. Целый день не ест, не пьет, где-то нитки достает. Если шерсти не хватает, открывают сундуки. На глазах фуфайки тают, расползаясь на куски. Приходит бабушка домой, нет косынки с бахромой. Где же дедушкин жилет? И жилета больше нет. Кофточка без ворота, в доме все распорото. Спят на солнце у калитки два пушистеньких щенка, а сестра мотает нитки, глядит на них издалека. Знаю я свою сестру, лучше щенят запру. Она возьмет моих щенков, из них наделает мотков. Она ни слова мне не скажет, и щенков перчатки свяжет. Я щенят веду к сараю, от сестры их запираю.